Здравствуйте, в эфире новости спорта, в студии Саргалана Захарова. Определили все четвертьфиналисты чемпионата мира по хоккею. Сборная Швеции стала последней из команд, квалифицировавшихся в четвертьфинал чемпионата мира 2019, проходящего в словацких Братиславе и Кошице. Шведы обеспечили себе место в плей-офф в понедельник после победы над командой Латвии со счетом 5-4. Ранее от группы «Б» место в плей-офф обеспечили сборные России, Чехии и Швейцарии. От группы «А» в четвертьфинале сыграют команды Канады, США, Финляндии и Германии. В четвертьфинале команды играют крест-накрест. Команды, занявшие первые места своей группы, играют с командами, занявшими четвертые места в другой группе. Команды, занявшие вторые места в своей группе, сыграют с командами, занявшими третьи места в другой группе. Окончательное положение команд определится во вторник, в последний игровой день группового раунда. В этот день пройдут матчи Франция-Германия, Чехия-Швейцария, Словакия-Дания, Норвегия, Латвия, Канада, США и Швеция-Россия. России в этом матче достаточно не проиграть. При таком результате россияне останутся в Братиславе и в четвертьфинале будут ждать из Кошицы немцев или американцев. Возможных соперников уже поехали просматривать представители скаутской службы сборной. Если же в основное время подопечные Воробьева проиграют, а чехи победят швейцарцев, то команды России, Чехии и Швеции будут иметь одинаковое количество очков. В таком случае место сборных будут определяться по дополнительным показателям. На данный момент россияне являются лидерами по разнице заброшенных и пропущенных шайб в матче с обоими соперниками, имея +3. В составе шведов сейчас выступает 21 игрок Национальной хоккейной лиги. По данному показателю среди европейских команд они опережают россиян, у которых всего 14 заокеанских игрока. По ходу турнира к сборной Швеции присоединились форварды Габриэль Ландескок, Александр Венберг и защитник Йон Клинберг. Матч сборных Швеции и России пройдет на арене имени Андрея Непелы 23 мая в 21:15 по московскому времени. 15 миллионов рублей направят 5 муниципалитетам на ремонт спортивных объектов в Якутии. Соответствующее постановление подписал глава Кабинета министров Владимир Солодов. Решение было принято в рамках реализации государственной программы развития образования. На эти средства отремонтируют объекты в Намском, Сунтарском, Мегино-Кангаласском, Усьмайском и Хангаласском районах. В Чурапчинском Улусе планируется перепрофилировать уже имеющуюся площадь. Ну а пока объекты ремонтируют, наши спортсмены приносят в копилку спортивных достижений республики очередные награды. Якутская дзюдоистка выиграла серебряную медаль Кубка Европы. Воспитанница училища Олимпийского резерва Надежда Татарченко впервые в карьере взошла на пьедестал почета крупного турнира и сразу же триумфально. Кубок Европы собрал в Оренбурге более 300 спортсменов из 24 стран. Надежда Татарченко провела 3 победные схватки и лишь в финале в дополнительное время уступила действующей чемпионки России Софии Мататовой. Масс-рестлинг на Антарктиде. Петербуржец с якутскими корнями Айсен Афанасьев по-особенному решил отметить День полярника. Этот профессиональный праздник сегодня отмечают в России люди с одной из самых опасных и романтических специальностей. Молодой исследователь еще в марте этого года из Петербурга отправился покорять Антарктиду, где и находится по сей день. Свой профессиональный праздник он решил организовать первый в мире турнир по масс-рестлингу в ледовом континенте. Единственная сложность, с которой столкнулся якутянин, это нехватка материалов. Айсен признается, в Антарктиде каждая щепка на счету. Все материалы, доски, которые тут у нас есть, они уже распределены по всем нашим объектам, которые будут строиться здесь в Антарктиде. И поэтому найти хорошую доску не удалось. Стандартный такой помост, который должен был быть там длиной 2 метра, он намного короче, у меня получился под метр длиной. Известно, что масс-рестлинг пройдет на российской станции Новолазаревская. В соревнованиях примут участие 32 человека. По словам самого полярника и Международной федерации масс-рестлинга, идея о турнире по перетягиванию палки на Антарктиде зародилась еще в 2013 году во время первой экспедиции Айсена Афанасьева. Любовь к масс-рестлингу привил ему его отец Василий Афанасьевич, который со школьной скамьи был увлечен родным видом спорта. И как истинный патриот Айсен Афанасьев всюду распространяет свою родную якутскую культуру. Турнир наш состоится на следующей неделе, и это будет поистине исторический момент.
А на Мельницком ковре чемпионы мирового уровня и начинающие борцы. В регион вернулось настроение. В Айхале знаменитые российские спортсмены по вольной борьбе провели 9 мастер-классов, ответили на 101 вопрос, дали сотни автографов айхальцам. Никто не остался без подарка, не отказалась от общения с лучшими борцами России и наша коллега Альбина Шарафаддинова. На мастер-классах в местном спортзале было многолюдно. На ковре со знаменитыми спортсменами поборолись многие. Это и самые маленькие воспитанники секции, и взрослые борцы. Ребята внимательно прислушивались к советам чемпионов, учились новым приемам и новым упражнениям. Самое главное, это надо заинтересовать ребенка, чтобы ребенку было интересно заниматься спортом. Это очень важно, потому что, чтобы преодолевать тяжелые времена, а они обязательно наступят в спортивной жизни, и чтобы их преодолевать, ему нужен некий толчок. И этим толчком может последовать то, что он будет любить этот вид спорта. На мастер-классы пришли и девчонки. Об уроках со знаменитыми спортсменами узнали от друзей. Среди них Алена занимается дзюдо. На борцовском ковре пыталась устоять захватом Валерии Лозинской, победительницы первых европейских игр, призера чемпионатов мира и чемпионки России. Задание не справилась. Присутствие здесь для меня уже знакомо, но каждый раз они изучают разные приемы, поэтому для себя я хожу. Просто люблю заниматься всякой борьбой. За 2 дня гости фестиваля провели 9 мастер-классов. Их посетило более 200 айхальцев. Среди них не только воспитанники секции «Вольная борьба», но и дзюдоисты, самбисты и просто зрители. Вели и прямые эфиры в социальных сетях для тех, кто не смог прийти в спортзал. Участники мастер-классов получили подарки. И, конечно, у каждого на память остались автографы спортсменов и многочисленные фотоснимки. Альбина Шарафаддинова, Денис Хазов, телеканал «Алмазный край». Это были новости спорта. Всего доброго.